Здравствуйте. Набранный вами номер отключен. Давайте выпьем. За вас! Юань, это мои друзья. Представлю их. Отныне они и твои друзья. Доволен? Это мой младший брат, Юань. Берите его с собой повеселиться. Юань, привет. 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 Юань, ты умеешь играть в Мору? Нет. Не умеешь? Вы играйте. Хорошо. Я буду играть с тем, кто Почему проиграет. не выглядишь счастливым? Выпей. Мой брат сказал, что мне нужно ждать до 18, чтобы пить. Малыш, хорош слушаться своего брата. Нужно быть мужчиной, быть собой и быть независимым, понимаешь? Независимым? Как быть независимым? Хорошо. Быть независимым значит, что ты можешь зарабатывать деньги. Ты же ненавидишь, когда брат наказывает. Это потому, что ты не зарабатываешь, поэтому у тебя нет уверенности. Как только начнешь зарабатывать, ты выпрямишь спину и сделаешь все, что захочешь. Будь настойчивее. Настойчивым? Да, я должен быть настойчивым. Я думаю, мой брат прав. А кокосовое молоко можешь пить? Да. Хозяйка, бутылку кокосового молока. Хорошо. Посмотри на светлую сторону. Теперь ты свободен. Почувствуй, что значит быть свободным. Давайте, допивайте. Выпьем. Выпьем. Почему убежал из дома? Я стал известен в своем родном городе. Дайте мне по 75 юаней каждый. Тебе не нужно платить, я угощаю. Нет, я должен. Этого хватит, не нужно. Возьми. Как-нибудь снова соберемся. Хорошо. Пока. Пока-пока. Пока, Пока. Юань. До свидания. В чем дело? Соскучился по дому? Вот что бывает, когда впервые его покидаешь. Помни, независимость. Пошли. Независимость. Я должен быть независимым, должен найти работу. Уничтожить Седжи Яу, уничтожить. Он пнул меня, потому что не уважает. Он игнорирует меня. Я заставлю его волноваться, да. Заставлю. Лян, я принял решение. С сегодняшнего дня я, Седжи Юань, найду себе работу. Слушайся меня, и ты найдешь себе работу. Да. Я научу тебя, как говорить «добро пожаловать». Ты должен быть страстным. Страстным. Гости могут ничего не почувствовать, а босс будет счастлив. Счастлив? Да. Лян, как говорить? Добро пожаловать! Добро пожаловать! Нужно выдохнуть! Добро пожаловать! Ты, следи за ритмом! Добро пожаловать! Будь полон энтузиазма и смелости! 勇敢者，所谓天黑，不过是因为生命中那些迂回，让我。 Ты нашел Юаня? Нет, он убежал из дома, взяв с собой сумку и сменную одежду. Я правда ничего не говорила.
Это не важно. Нет, это очень важно. Я этого не говорила. Клянусь, я даже не разговариваю во сне. Я должен поверить тебе на слово. Что ты имеешь в виду под должен? Я этого не говорила. Хорошо. Хорошо означает хорошо, но хорошо означает, что ты мне не веришь. И отвечаешь, чтобы отвязаться? Успокойся, я не имел в виду ничего другого. Нет, ты не можешь понять меня неправильно. Дело в том, что в деревне об этом знали только мы вдвоем. Только мы двое знаем об этом в деревне. Я этого не говорила. Может, ты рассказал? Продолжаешь перебивать меня. Я понял тебя правильно, а ты меня поняла, я этого не говорил. Если кто-то из нас и сказал, то точно не я. И не я. Это не важно. Сейчас это важно. Главное сейчас найти твоего брата. Что смеешься? Ты такая добрая. Придурок. Я отвез Гобау в детский сад и столкнулся с ним в переулке. Я просто хотел пошутить. И спросил, правда ли, что он наложил в штаны. А он убежал. Я тоже. Сегодня он позвонил мне, чтобы просить номер Хундоу. Я просто пошутила и спросила его. И от кого вы это услышали? От моей мамы. Об этом знали все бабушки на складе. Я думаю, тетя услышала это от них. Так что теперь мы не сможем найти, кто это начал. Зачем его искать? Это не важно. Это важно. Она этого не говорила, и я не говорил. Тогда кто сказал? Тебя заботит, кто рассказал об этом? Почему бы сначала не найти его? Это все из-за вас. Вы пошутили. Шутники нашлись. Он просто ребенок. 16-17 возраст, когда самооценка находится на самом высоком уровне. Неважно, насколько он молод, вы не можете шутить о его постыдной тайне. Вы все не знаете, когда Ян Гуандзюнь учился в средней школе, он купался в водохранилище, а его одноклассники спрятали одежду. Когда стемнело, он голышом вернулся в деревню. Няни в деревне подумали, что он извращенец, и избили его. Это все в прошлом, зачем рассказал? Я просто пошутил. Ну, Яо, как думаешь, Юань вернулся бы в Куньмин? Он из-за этого и вернулся из Кунмина. Зачем ему Ты туда? спросил дядю Сайпина? Спросил. Не думаю, что ты беспокоишься. Почему я должен беспокоиться? Он вырос, и у него есть немного карманных денег. Я могу отпустить его. Когда у него закончатся деньги, вернется сам. У тебя такое большое сердце. Что, если он будет воровать и грабить, как закончатся деньги? Тогда закон накажет его. Сяося, вы общаетесь. Он не сказал тебе, куда поехал? Нет. Он попросил тебя сказать это? Нет, Яу, я правда не знаю. Так много проблем с воспитанием ребенка. Почему 4 детей сегодня так хорошо себя ведут? Укуси. Мы не можем купить это у нас. Давай. Он что-то сказал? Он сказал, что купил 2 мандарина, но они не сладкие. Мы продаем много мандаринов. Разве мы можем знать, все они сладкие или нет, правильно? Да.
Только император во дворце имел такое отношение. Что бы он ни ел, сначала пробовала служанка. На случай, если отравлена. Императору доставляли еду горничные. Если подумать, кажется, ты права. Испорчено. Чучу. Посмотри, покупали ли мандарины у нас? Говорит, 3 испорчены. Как мы можем понять? Мы не можем понять. Тетя Гуй, вы снова здесь. Я пришла поболтать с тетей Фэн. У нас сейчас рабочее время. Я не помешаю ей работать. Менеджер, посмотри на это. Чучу. В комментарии говорится, 3 мандарина испорчены. Думаешь, он купил их у нас? Разве это не апельсины? Я тоже так подумала. И требует компенсацию. Компенсируй. Нет. Тетя Фэн, забудь. Если трудно объяснить, мы компенсируем. Но это выходит за рамки. Как он мог это сделать? Тетя Фэн, позволь мне сказать. Если ты скажешь ему это, он напишет нам плохой отзыв. И это не принесет никакой пользы бизнесу. Понятно? Поняла. Все в порядке. Менеджер, вы нашли юаня? Нет. Прошли дни. Мистер Се сказал, у него есть деньги, беспокоиться не нужно. Это неправильно. Почему Яо не пошел искать его? Дети его возраста не могут отличить правильное от неправильного. Если он с плохими парнями, ему конец. Мелким воровством поначалу займется, а потом начнет грабить. Почему? Почему нет? Он должен был отшлепать его, когда тот прогуливал школу. Теперь все. Его отец не мог отшлепать его и отправил в родной город, а его брат просто стоял рядом и позволял делать, что вздумается. Я имею в виду, сначала верните его, а если он все равно будет хулиганить, сломайте ему ноги. И посмотрите, будет ли он слушаться. Хорошо. Тетя Гуй, не могли бы вы помочь нам почистить батат? Я пришла отдыхать, а не работать. У вас есть опыт? Давайте, наденьте перчатки. Хорошо. Здравствуйте. Я долго жду свои блинчики с боровиками. Простите, сегодня много клиентов. Подождите минутку. Хорошо, поспешите, пожалуйста. Хорошо. Давай я тебе помогу. Какой стол? В конце чайной. Спасибо. Нана, Мистер Се, почему Сюй Хондоу подает блюдо? она пришла выпить чая. Увидела, что я занята и захотела помочь. Это новые книги, которые вы купили? Да, слишком тяжело, поэтому решил помочь. Я положу их на хранение. Не забудь распаковать. Отлично. 时间，起初有微风，起初藏着心动，甜水的梦在。 Нана, еще один блинчик с латте и подосиновиками для второго столика. У тебя есть угощение? Угощение? Гости за этим столом уже давно ждут. Они выпили 2 стакана воды. У тебя есть для них канапе? У меня есть орехи и печенье маджонг. Хорошо. 的 seasons go by， 如少年时热爱。Sometimes I felt in love。Make a little wish and pray， 或许也能生于颜色。 Извините, мы немного заняты сегодня. Это свежеиспеченное печенье маджонг. Пожалуйста, попробуйте. Спасибо. Наслаждайтесь. Спасибо. 花开是丰盛的欢喜，日暮唤醒繁星，美好光阴在 2 апельсина и 2 груши, да? Да. 的街。
этим пользоваться? Очень просто. Как загорится кнопка пуска, нажми круглую кнопку здесь и выбери сок. А затем снова нажми кнопку пуска. 别是热爱。Sometimes I fall in love. Make a little wish and pray. Нана, я положил их туда. Ты нашел Юаня? Еще нет, но прошло всего несколько дней, не волнуйся. Да. Это твой брат, не мой. Почему я должна беспокоиться? Менеджер лобби умеет подавать блюда? Работа заключается в обеспечении хорошего обслуживания. Я должна уметь все. Я думал, все, что тебе нужно, это управлять своими подчиненными. Мне нужно всем управлять. А ты хорошо справляешься. Ладно, вы заняты, я пошел. Мистер Се, лампочки. Знаю. Я достану. Я подам. Хорошо. Спасибо. Большое спасибо за сегодня. Это один из наших напитков. Встреча. Попробуй. Это лед. Так красиво. Темно-красные розы имеют разный вкус при холодном заваривании и горячем. На вкус, как свежие розы. Правда? Я думаю, это вкус неспешности. Неспешности? Вкусу неспешности нужен очень важный ингредиент, то есть время. Сейчас в мире все меньше вещей умеют ценить время. Все быстро. А к людям относятся как к машинам. Да. Я всегда говорю, что наш отель похож на большие часы, а сотрудники — винтики внутри. Мы давим на время и гонимся с ним на перегонки. Люди всегда будут проигрывать, если соревноваться со временем. 无言的水滴 Да. 悄悄的阴雨渐入了眼睛，世界像一座安静的岛屿，云波的倒影，月色的缺影，漫天的繁星。 Хундоу, как думаешь, как мы будем выглядеть, когда состаримся? 被抚平，四季的光阴，我看见划破长夜的流星。风吹起的时候，万里无云，需要风的地方遇见。 Яо, Ян Цюй, твой брат вернулся? Нет. Почему ты не ищешь его? Не нужно. Когда ему надоест, сам вернется. Дети в этом возрасте неразумны. Как твои дела? Водителей больше, чем туристов. У нас всего пара клиентов. Планирую уволиться и взять в кредит машину. Купишь машину? Мой двоюродный брат и его семья живут в Куньмине. Я спросил его. Я буду там водителем, а моя жена будет вести хозяйство. Так потихоньку и будем жить. Значит, Тото будет жить здесь с бабушкой и дедушкой? Да, мы ничего не можем поделать, пока не заработаем. Все будет хорошо. Правительство развивает туристическую отрасль. Кто знает, что будет. Мы вернемся, когда станет лучше. Надо обеспечивать семью. А обеспечивать то за счет сельхозугодий мы не сможем. Я должен искать клиентов. Цень. Дай 2 лампочки 12 ватт, желтый свет. Хорошо. Слышала, Юань не ходил в школу, потому что у него заболел живот, и он наложил в штаны своему учителю. Как он это сделал? От кого ты это услышала? От мамы. Она услышала это от кого-то. Другие говорят, он навалил кучу у школьных ворот. Я не поверила. А если бы сказали, что он навалил учителю в штаны, поверила? Чьи штаны он наделал? У него болел живот, как думаешь? Я не знаю. Я спросила тебя в Вичат, но ты не ответил. Держи.
Скажи, так в чьи штаны он навалил? Дай мне. Я хотела пойти к вам на ужин сегодня. Та говядина, которую ты тушишь с вином, очень вкусная. Твой папа приходил ко мне вчера и говорил о тебе. Он предложил жениться? Он хотел, чтобы я нашел тебе работу в мастерской. Я не пойду. Даже ты не сможешь меня переубедить. Скажи ему, чтобы забыл об этом. Твой папа просто хочет, чтобы ты научилась ремеслу. Когда я была маленькой, я наблюдала, как бабушка постоянно что-то вышивала. Часть одежды заняла у нее полгода, она почти ослепла и не могла выпрямить спину и зарабатывала мало. Я не собираюсь. Посмотри на себя. 40 за 2 лампочки, перевод через Вичат. Так и быть без наценки. Хорошо, попробуй. Извините, потребовалось много времени. Все в порядке, я еще не начала готовить. Что еще сломано? Та, что на террасе. Сломано несколько дней, Нана ждет тебя наверху. Пойду проверю. Спасибо. Не за что. Я купила помидоры. Давай сегодня поедим томатно-яичную лапшу, готовить проще. Хундоу, на что смотришь? Мистер Сей не пошел искать своего брата. Он не знает, где его искать. Я не думаю, что ему все равно. Может, ему действительно все равно? Нана сказала мне, что у мистера Се и его брата разные матери. Когда мистер Се был маленьким, его родители уехали в Куньмин на работу и оставили его здесь одного. Потом его мама умерла от болезни, отец женился во второй раз. И спустя несколько лет появился его брат. Они никогда не жили вместе. Люди должны проводить время вместе, чтобы наладить связи. Дед Цин похож на старого павлина. Всегда показывает свой хвост, где бы он ни был. Разве он не был таким в молодости? Хундоу! Яо с тобой? Яо меняет лампочку. Яо! Спускайся, нам нужно поговорить. Мне нужно поменять лампочку, я недолго. Подождем немного, мы никуда не торопимся. Хундоу, позволь представить, тетя Фэн. Тетя Фэн, давайте подождем его. Присаживайтесь, я заварю вам чай. Не надо, я не хочу пить. А я хочу пить. Спасибо, Хундоу. Пожалуйста, я в настроении поменять лампочку. Куда торопишься? Ты как петух, наглотавшийся пороха. Почему тетя Баопин и остальные здесь? Я не знаю, они сказали, нужно поговорить с мистером Се. Это общие чашки? Мистер Ма купил эту, чтобы мы пили. Используй для приготовления. Эта тетя Фэн выглядит серьезной. Кто она? Как и тетя Баопин, тетя Фэн работает в интернет-магазине мистера Се. Тетя Баопин отвечает за доставку, а тетя Фэн за обслуживание. Интернет-магазин? Разве это не магазин Сяо Чунь? Сяо Чунь менеджер, нанятый мистером Се. Значит, Сяо Чунь владеет только кофейней. Я сказала, что Сяо Чунь менеджер. Мы все называем его президентом Се, не так ли? Ты тоже. Это потому, что он хозяин конюшни. Он владеет конюшней, а также мастерской вышивки, мастерской тайдай и этим двором. Обычно ты не выходишь. Откуда так много о нем знаешь? Когда я готовлю, Нана всегда рассказывает мне сплетни из деревни. Здесь есть сплетни? Много. Сплетни. Поешьте фруктов. Хундоу, фрукты? Давай, Хундоу, садись. Сюда. Спасибо. Я не верю, что ей уже 30. Я на 2 года старше Сяо Чунь. Ты выглядишь молодо, не на 30. Когда мы были молодыми, нам приходилось собирать грибы на горе Цаньшань и рыбачить на озере Эрхай. На солнце и ветре мы не наносили крема, поэтому мы выглядим старыми. Но наша Си другое дело. Ей 30, но у нее такая нежная кожа. Ты очень похожа на нее. Что это было? О чем ты говоришь? Я сказала, что Хундоу похожа на Си, а ты хмыкнула. Что не так с Си? С Си все в порядке. Конечно. Посмотри на ее руку. Такая нежная. Уверена, она не делала никакой грубой работы. Хорошо. Смотри, когда соединяешь пальцы упруго, значит, можешь разбогатеть.
Баопин разбирается в хиромантии. Она изучала ладонь моего сына Яна и сказала, что он наберет высший балл на экзаменах. Конечно, он очень хорош в учебе. Что еще? Любовная линия хорошая. Хорошо. Я знаю, что она счастливая девушка. Ты говоришь только приятные вещи. Что еще говорить? Протяни руку и позволь Баопин прочитать твою ладонь. Зачем? Какой сейчас век? Я не верю в это. Эду! Проходи, садись. Нет. Что вы хотите сказать мне? Почему не позвонили? Мы должны сказать это тебе лично. Не думай, что мы достаем. Сегодня нам нужно поговорить. Вы говорите, я должна... Кундоу, сядь, сядь. Мы собираемся говорить о Юане. Ты тоже должна слушать. Ешь клубнику. Меня все спрашивают об этом. У меня во рту пересохло отвечать. Он уже взрослый, что может с ним случиться? Я знаю, что делаю, ясно? Ты не знаешь. Юань еще ребенок. Мы не знаем, как он сейчас. Его давно нет, а ты даже не искал его. Наверное, он не знает, где его искать. Но, по крайней мере, он должен попытаться. Если не попробуешь, что люди в деревне будут говорить за твоей спиной? У них разные матери. Яо просто не заботится о нем. Не слушай их бред, ладно? Я признаю, что это бред, и нам не нужно это слушать. Но мы не можем держать их рты закрытыми, они могут говорить все, что хотят. Ты должен найти его и позвонить в полицию, если потребуется. Свяжи его и отвези в Куньмин. Этот ребенок своевольный, у него просто заболел живот, и он стесняется. Как он мог бросить школу? Что в этом такого? Ты не понимаешь. У него высокая самооценка в этом возрасте. Ему кажется, что это серьезно. Он не должен был бросать школу только из-за этого, верно? Это не важно. Мы сейчас даже не знаем, где он. Я серьезно, отшлепай его, когда он вернется. Бабушка не позволяет мне его шлепать. Бабушка не разрешает? Она пристрастна. Да, она слишком старая. Юань самый младший. Мы не можем его шлепать. Как мы ушли от темы? Тебе нужно найти его. Я не говорил, что не найду его. Просто оставьте это на меня, хорошо? Мы не будем держаться подальше. Ладно, хватит. Достаточно того, что он знает. Возьми фрукты, давай. Мы не знаем, куда делся Юань. Тетя, будьте осторожны по дороге, не споткнитесь. Хорошо. Мне нужно поговорить с Яо о делах. Вы возвращайтесь. Хорошо. Мы уходим, не будем ждать. Берегите себя. Тетя Фэн, что ты хочешь сказать мне? По правде, дело не в деле. Яо, ты помнишь, когда тебе было 15, ты украл птичье гнездо с Цяном и Гуандзюнем? После того, как ты вернулся, мы не сварили птичьи яйца до того, как полиция и люди из лесной службы не пришли к нам. Нет, оно под охраной государства. Видишь, ты все смеешься. Ты просто не знаешь, как работает закон. Ты видел, насколько серьезно все было? Знаю. Да, продолжай. Послушай, Юань такого же возраста, что и ты. Точно такого же. Он не знает о законе и не слушается взрослых, он бунтарь. Если ты будешь продолжать баловать его и не наказывать, он легко попадет в большие неприятности, знаешь? Тетя Фэн, буду честен с тобой. Но не рассказывай об этом никому. Хорошо. Добро пожаловать! Осторожно. Пожалуйста, приходите еще. Ваше блюдо готово, наслаждайтесь. Спасибо. Официант, тарелку пельменей Мацутака, Хорошо. пожалуйста. Сестра, стол 3 хочет пельмени Мацутака. Хорошо. Скорее, неси тарелки, у нас закончились приборы. Хорошо. Добро пожаловать! Добро пожаловать!
Сяся. Алло, Сяся? Я устал. Но я могу делать все, что они делают. Знаю, я не такой слабак. Это... Как дела? Нормально. Твоя бабушка ходит на работу каждый день, и твой брат тоже занят. Ты не сказал брату, что связался со мной? Нет. Думаешь, кто я? Мой брат... Он не искал меня? Не искал. Он не знает, что ты работаешь. Все думают, что ты вернешься, как кончатся деньги. Они ошибаются. Возвращайся скорее. Я не вернусь. Не хочу ходить в школу. Ты должен ходить в школу. Твой брат хочет тебе поменять ее. Почему ты изменился? Ты поддерживала меня раньше. Я не знал, что ты не ходишь в школу из-за того, что обделался. Я думал, она тебя не интересует. Ладно. Если хочешь работать, работай. Ся-ся, ты был в Шанхае? Когда собираешься туда? Скоро, почему спрашиваешь? Можешь взять меня с собой? Почему ты хочешь уехать? Я не был в Шанхае. Забудь об этом и сосредоточься на своей подработке. Мне пора. С кем говорил? Ся-ся. Ся-ся. И что он сказал? Ты не выглядишь счастливым. Мой брат не искал меня. Ему плевать. Пусть поволнуется еще несколько дней. Лиан, а твоя семья разрешила тебе выйти на работу? Они не могли контролировать меня. Как приедешь в Шанхай, позвони нам, как приземлишься. Когда увидишь Кайвэня, отдай ему молочные веера. Если он не знает, как делать, позвони мне по видеосвязи, я ему расскажу. Зачем столько вещей в самолет? Это немного. Тебе просто нужно занести их в самолет. Не нужно носить с собой. Кто-то заберет тебя, как только ты сойдешь с трапа. Посмотри на себя. Все в порядке. Помни, не доставляй людям неприятности. Угости его ужином после того, как он примет тебя. Я знаю, можешь перестать болтать? Думаешь, я хочу поболтать? Я говорю тебе о важном. Тетя! Хай, это ты. Я думала, твой брат приедет. Его машину зажали. Не опаздывайте, самолет вылетает в 11:45. Не волнуйтесь. Ты поставил молочные веера вот так, ты... Поставь хорошо. Не забудь. Позвони мне, когда доберешься до аэропорта и когда приземлишься. Звони мне каждый день. Хорошо, пока. Мы поехали. Езжайте осторожно.一部星辰，一部彩虹，错过相拥，时间记住了微风。
谁的梦，在落着渔火阳光的街，渐行渐远的时光在告别。Sometimes I need a beautiful smile, although the seasons go by. 如少年时热爱 Sometimes I fall in love. Make a little wish and pray. 或许也能事与愿随。Мистер Ма, доброе утро. Доброе. Собираешься бегать? Движение – жизнь. Не совсем. Чем больше мы неподвижны, тем дольше мы живем. 落着渔火阳光的 Я должна идти. 渐行渐远的时光。 Бабушка, я ухожу. Почему ты не позавтракал? Возьму по дороге. Стой! Я подогрела тебе. Теплое выпей. И это возьми. Ешь, если проголодаешься. Мне пора. Хорошо. Ты залил бак? Еще прошлой ночью. Езжай осторожно. Знаю, увидимся. Пока. 事与愿随，细数美好的每次初见。 Отречка, Доброе утро. На работу? я еду в Шухэ. Немного далековато. Бегаешь? Тренируюсь. Удачи. How do the seasons go by? 如少年时热爱 Sometimes I fall in love. Make a little wish and pray. 或许也能事与愿随。Sometimes I need a beautiful smile. How do the seasons go by? 如少年时热爱 Sometimes I fall in love. Make a little wish and pray. 或许也能事与愿随。 Ин, Сяся еще не пришел? Он отправился в Шанхай. Сегодня уехал. Да, разве он не сказал вам? Я забыл. Кстати, учитель Ся оставил для вас письмо на столе. Учитель, я поехал в Шанхай. Берегите себя и не злитесь. У вас высокое давление, но вы не ходите на осмотр. Если разозлитесь, у вас может лопнуть сосуд. Мне придется вернуться и заботиться о вас. Я не забуду ремесло, которому вы меня научили. После того, как я заработаю, я позабочусь о вас. Ваш ученик Ся-Сяо-Ся. Всего 3 строчки. Ты называешь это письмом? Дядя, доброе утро. Доброе. Вы знаете, что мой брат отправился в Шухэ? Зачем? Помочь в вашем деле. У меня дела. Береги себя.
悄悄的阴雨潜入了眼睛，世界像一座安静的岛屿，鱼肚白升起，悄然无声息，等海鸟轻轻声唤起涟漪，等一缕阳光透过这湖面照进我心里，等有风的时候把帆扬起，云朵的倒影，月色的缺影，满天的繁星，迷失的脚步也慢慢被抚平，四季的光阴，我看见划破长夜的流星，风吹起的时候万里无云，鱼肚白升起，悄然无声息，等海鸟轻轻声唤起涟漪，等一缕阳光透过这湖面照进我心里，等有风的时候把帆扬起，云朵的倒影，月色的缺影，满天的繁星，迷失的脚步也慢慢被抚平，四季的光阴，我看见划破长夜的流星，风吹起的时候万里无云，去有风的地方。